Привет. Если тебе попалось это видео, знай, ты очень хороший человек. И даже если ты думаешь, что это не так, найдутся люди, которые считают именно так, что ты безумно хороший, добрый, самый лучший. Не надо ставить лайки, ничего. Просто улыбнись себе, в первую очередь себе. Потому что мы очень мало улыбаемся в последнее время. Это чисто мое наблюдение. Поэтому просто улыбнись. Вспомни что-нибудь хорошее, доброе и улыбнись. Хорошего дня, вечера, утра. В зависимости от того, когда ты это смотришь. Знай, ты хороший.